каши, крупы, макароны, картофель, все сладкое и мучное, все эти продукты дают вам энергию. Но если с ними перебарщивать очень долгое время, то ваша печень станет жирной. Это называется жировой гепатоз. Сохраняйте это видео, чтобы не потерять. Просто нажмите справа внизу флажок. А если еще добавить сладкие напитки, это как ударить больную жирную печень сверху молотком. Кровь переполнена сахаром, инсулин скачет, печень задыхается от нагрузки. Годы такого питания вам дадут диабет второго типа, панкреатит, лишний вес, выпирающий огромный живот и суставы, которые скрипят, как старая дверь. Когда меня спрашивают, с чего нужно начинать восстановление здоровья, я всегда говорю с печени. Чтобы убрать жир из печени, нужно наладить питание. Приглашаю вас в свою группу по питанию, если вы хотите научиться питаться вкусно, сытно и полезно. Каждый день делюсь полезной информацией, с чего начать заниматься этим вопросом. Просто в комментариях оставьте слово «гепатоз», и я пришлю вам ссылку.